Хочу сегодня сделать обзор на несколько полезных программ для Android. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Так, приступим. Первая программа будет э, фоторедактор Aviary. Очень удобная и полезная программа. Э, очень удобно обраблять всякие фотографии. Много эффектов. улучшить эффекты рамки, стикеры, оверлайз, ветенка, обрезка, фокус, поворот, ауджаст, резкость, цвет, цветовое пятно, рисовать, текст, красные глаза, светлей, разметие, дефект, мем. Очень много полезных обработок для фото. Фокус фокус будет фокусировать на одном месте. Круглый, прямоугольный и так далее. Приложение доступно на Play Market бесплатно. Идем далее. Программа SAZAM распознает музыку и показывает исполнителя. Ну, например, э, услышали где-то какую-то какую музыку и включаете Sazam, но только нужно э, постоянно подключение к интернету, чтобы Sazam работал. И включаете Sazam, Sazam получается слушает, отправляет информацию на сервер и приходит нам уже название трека. Следующая программа будет э, Road Explorer. Смысл программы э, для нее нужны root права и можно и так и пользоваться без root прав. С root правами у вас открывается возможность изменять системные файлы. Но если вы продвинутый, продвинутый пользователь, вы поймете, о чем я говорю. Следующая программа это MX Player. Очень удобный и красивый плеер. Э, много Хорошее качество, много плагинов можно устанавливать и так далее. Приложение доступно на Play Market бесплатно. Следующая программа полезная. В ней можно узнать информацию про свой телефон. И также оценить тестом сколько он баллов получит. Вот у меня Lenovo 806. И здесь вся информация. Какой процессор, сколько оперативной памяти, какой экран. И много другой информации. У меня телефон набрал 13708 очков. Неплохо. Попробуйте свой телефон, проверьте или планшет, сколько она берет баллов. Сравнивайте с другими аппаратами и так далее. Приложение доступно на Play Market бесплатно. Спасибо всем за просмотр. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте палец вверх. Всем удачи. Пока.